Матч Олимпик олимпий, с початком Манса Жар, главный тренер. Я все завтра с початком короткий комментарий, а потом питание журналиста. Ну, я считаю, что сегодня был хороший матч, и те зрители, которые пришли сегодня на футбол, они не пожалели. Сегодня мы сыграли достойно, но опять-таки допустили необязательные ошибки в обороне и пропустили голы, которые стали ключевыми в игре. Вот. Ошибся молодой парень наш Секу, который наживает свой футбольный опыт в премьер-лиге и достаточно достойно смотрелся на протяжении всего матча, но опять-таки допустил ошибку и мы пропустили гол. Но ребята молодцы, что не остановились, а еще добавили, мы быстрый гол отыграли. Затем опять-таки ошибка возле в своей штрафной площадке, но опять-таки там вопрос, пусть на этот вопрос ответят эксперты. Было там пенальти, не было, но э -э, здесь здесь в принципе уже не важно. Э -э, пропустили игру, это есть, наверное, ну пропустили пропустили второй гол с пенальти и, скажем так, не смогли добиться увести какие-то очки. Но доволен тем, что у нас, если у Полтавы более удачная серия, беспроигрышная, у нас наоборот, мы не можем найти свою игру, как бы формируем, строим новую команду и достаточно неплохо играем в последних матчах, но, но теряем очки, не можем дожать, не можем дожать, то есть нет такого еще класса у нас мастерства. Но доволен тем, что у ребят горели глаза на протяжении всего матча, до конца бились и я думаю, что если так будем продолжать играть, так относиться, э, так относиться к игре, то победы наши тоже обязательно придут. Вот. Ну а команду Полтава хочу поздравить с победой. Все-таки они тоже приложили очень много усилий и, наверное, заслуженно победили. Доброе. Ваши питания, будь ласка. Если нет вопросов, давайте подякуем тренеру Стоять.